Я всматривался в темную поляну и повторял себе, что все будет нормально. И вдруг между деревьями мелькнул свет. Фонарик. Мое сердце подпрыгнуло. «Папа!» — вырвалось у меня. Я выбежал из дома босиком и побежал к поляне. Свет двигался между стволами, а потом внезапно исчез. Я остановился. До края леса было 100 метров. Вокруг стояла глухая тишина. Я стоял и смотрел, пытаясь понять, где был этот свет. И тут сосны впереди начали качаться. Не от ветра. Они двигались так, будто кто-то огромный продирался сквозь чащу. Сначала медленно, потом быстрее. Я застыл, не в силах пошевелиться. Деревья расступились, и между ними я увидел его. Огромную фигуру, выше любого человека раза в 2 или 3.